Как же мне надоели эти постоянные переезды. Тише, тише. А, черт. Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Громко. Что за шум? Не забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Что там случилось? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто поднял крышку унитаза? Думаешь, я слепой?
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что за шум? Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Этот стем не мог упасть сам! Ага, думала, я не замечу респиратор на лице! Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виновата. Я знаю.